Сегодня дети болеют все чаще. Стоит пойти в садик, в школу, простуда, немного застудился, и начинается затяжной кашель, который очень трудно вылечить. Хотя они все еще совсем маленькие, организм быстро устает, иммунитет слабеет. Ведь сейчас воздух не самый чистый, согласитесь, а питание не всегда натуральное. А вот стресс есть даже у детей. В такие моменты детский сироп иммуна становится настоящей поддержкой. Он укрепляет иммунитет ребенка и помогает быстрее восстановиться а, после болезни. В составе нет сахара, нет консервантов, только натуральные фруктовые соки и экстракты растения. Вкус очень приятный, ребенок сам просит выпить. Пожалуйста, родители, поддержите здоровье своего малыша естественным способом.